Так, ну и в общем, на этой прекрасной ноте можно перейти уже непосредственно к съемке полноценного видеоролика, да. Здорово всем, народ! Плюс 18, на самом деле где-то плюс 15 сегодня. 13 869 километров пройдено на моей Нива Travel. 24 года драндулет, 7 месяцев ему, 7 месяцев, 7 месяцев ему, короче, плюс-минус. Сейчас накидал вот сюда вот в канал, как он называется, дядя Леня на рыбалке. Надо, кстати, его переименовать, эту рыбалку. Рыбалка, я не знаю, не до рыбалок вообще сейчас, парни, только зимняя всегда будет. А эти не знаю, короче. Ну и осенняя, естественно. Осенняя и зимняя это вообще, блин, с начала и до конца сезона. Вот, по весне некогда мне, куча работы. В общем, накидал сюда малых видосов разных, чем сейчас хочу позаниматься. А позаниматься хочу передними суппортами. У меня там какой-то писк появился с левой стороны. Со стороны водителя, короче, пищит, свистит. Подшипник, не знаю, то ли суппорт, то ли колодки, что-то там, в общем, пищит. Но я не думаю, что все-таки подшипник. На подшипник как-то не очень-то оно похоже. Кто сталкивался с этой ситуацией, напишите. А я сейчас буду разбирать и конкретно хочу поискать. Именно хочется найти причину, не просто взять поменять узлы, да, они у меня вон есть, кто не знает, да, вон лежат в гараже полностью ступичные узлы, в сборе можно их поменять просто-напросто, да, с нерегулируемыми подшипниками поставить и забыть навеки за всю эту фигню, тем самым, то есть также поменять, соответственно, и суппорта, к примеру, там восьмерочный поставить или еще с чего-то, с чего подойдут, да, вот. Можно и диски, кстати, поменять, хотя там комплекты у меня с дисками сразу в сборе, диски наружные, то есть с наружным креплением, то есть все очень удобно и классно, если что, их поменять можно будет, а быстро отдельно диски. Вот. Я тут взял на всякий случай, это ремкомплект, это резинки этих суппортов, короче, да, как они называются, то есть не резинки суппортов, а резинки суппортов, блин, поршеньков, суппортов, поняли, в общем, да, пыльники. А это вот комплект колодок. Передние колодки, тормозные, соответственно, лада наши, короче. Что было по месту, то и взял. На всякий случай, думаю, возьму, может попробую заменить и так далее. Вот такая вот история. Тут сейчас понаскидал видосы, может там что парни подскажут. Кто опытные у нас в Нивах, залетайте сюда, ребята. Вот канал. Здесь, кстати, 840 народу. На связи будем, тут кто-то уже пишет. Я заменил суппорта на восьмерочные по торможению. Это шило на мыло. Но я не ждал, что они будут лучше тормозить. Это понятное дело, как многие утверждают, они не лучше в этом плане. Мне нужно... Нет. Они не гремящие, это не тот звук. Я тот звук понял, короче, о чем тут ребята говорят. Здесь писк, именно вот писк, свист периодически. Это немножко не то, о чем здесь пишут, но опять же тоже спасибо. А тормоза, естественно, как они лучше станут? Они лучше не станут, тормоза, надо и диски менять, и все это дело. Да и вообще дело не в этом. Они тут, в принципе, нормальные тормоза. Чтобы были прям хорошие тормоза, нужно вообще ставить, а надо назад ставить тормоза дисковые тоже. Но это уже изменение конструкции, что ни хрена не позволительно, да? Вот такие вот дела. Что тут парни обсуждают много чего. Так что заходите, смотрите. Фильтр Невский. Кстати, Невские фильтра хорошие, мне нравятся. Масляные не ставил ни разу, даже не видел таких. Надо будет поискать. Это вот на Яндексе кто-то скидывает. И так далее. Так, в целом, по технике вопросов нет, парни. Ходит, пока все нормально. У меня давно, кстати, это уже пищит, наверное, уже месяца два, наверное, может, примерно. Тоже, оно периодически, опять же, то есть, то нет. Где-то на кучечках идешь вот так вот, да, там по нашим улочкам местным, скажем так, не асфальтированным. Есть вот это вот дело, да, когда где-то нормально идешь, нету. То есть, вот здесь вот я скидывал короткое видео, как оно пищит. Сейчас попробую. Там немножко будет слышно. Кому интересно будет, зайдете в канал, подпишитесь, там посмотреть. Угу. А что, он не грузится? Вопрос хороший. Не, парни, так плохо будет слышно через этот мафон. Это надо конкретно зайти сюда и посмотреть, послушать. Там будет более лучше слышно. Короче, вот такая вот ерундистика. В общем, ладно. Обсуждать все это дело. Сейчас просто-напросто поднимем. Попробуем сразу люфт подшипника заодно проверить, да? Скинем колесо и все наглядно посмотрим. Хер тут обсуждать-то.
Заодно как раз обслужу суппорта, смажу там все это дело снова. Мало ли где оно там что пищит. Тут где угодно может что-нибудь пищать. В общем, сейчас все проверим. Кстати, парни, гайки, кто знает нормальные вот эти вот, скиньте, может кто знает, где купить хорошие нержавеющие, чтобы они не ржавели. Я эти гайки только один раз сюда поставил, вот когда колеса менял. Больше ни разу их не крутил. Неужели за раз уже, блин, сетовал? Он уже начинает, видите? Он уже начинает ржаветь. Че, блин, подкладывать каждый раз какую-нибудь херню, чтобы откручивать? Да ну нафиг, честно. Короче, по гайкам, кто информацию знает, путевые хорошие гайки, подскажите, где приобрести. Можно ссылку прям кидануть. Все это дело. Короче, поддонкратил, люфт в норме, то есть его практически нет. Мизер еле ощущается, имею в виду подшипника, да, при вращении колеса, при болтании за вверх, за низ. Накат нормальный, нормальный. Никакого заедания, залипания, ничего там нету. Все в порядке. Снимаем колесо. Короче, здесь наглядно, все нормально. Гляньте, колодки. Колодки вообще как новые, хер пойму. Вообще не сточились, что ли. Кстати, сейчас с новыми сравним. Вот это, по-моему, немножко меньше. Не пойму, или одинаковые. Я что обратил внимание, посмотрите, какой здесь люфт. Ну, туда. Сейчас туда-сюда, смотри. Видно? Ни хера себе. Охренеть просто, что происходит. Смотрите. Здесь весь кулак, смотрите, вращаем всю ступицу. Вместе с этим, соответственно, с полуосью. То есть с приводом, с полуосью, говорю. Какая нахер разница с передним приводом? Посмотрите туда. Кардан, выходящий из переднего редуктора, просто стоит. Абсолютно стоит при вот таком вот люфте. Жесть. Ладно, это другая тема. Это ужас, сука, блядь. Так, здесь что? Здесь тоже что-то печально. Да уж. Знаете, уже болты какие. Сука, их хер открутишь потом. Крепление амортизатора. Обратите внимание, болты. Гайка, болт. Ржавый. Там тоже гайка ржавая. На этой тарелке. Обалдеть вообще просто. Хоть маш, хоть не маш, короче, парни. Ну его. Нах, одним словом, да? Ну, реальный ужас. Ой. Не, ну, как бы, куда денешься? Это неизбежно. Поржавеет оно, понятное дело. Никак это не уберечь. Тем более, с чего оно сделано, вообще непонятно, блин. Диск вообще, в принципе, нормальный, абсолютно. Не вижу я тут ничего. Диск отличный. Диск как диск. Почему бьет в руля, непонятно. И почему вот этот вот свист, откуда он идет, тоже непонятно. Ладно. Что я могу сделать конкретно вот на этом этапе? Сейчас разберем суппорт, поменяем колодки. Смажем до цилиндра все это дело. Посмотрим, в каком состоянии вот эти вот пыльники. Да и по сути и все. Что тут еще я могу сделать-то? Разобрать, смазать, заменить колодки. Но я не знаю, даст ли это что-то или нет, какой-то результат. Будем смотреть методом исключения. Если замена колодок не поможет биению, да, руля, устранению этого момента, значит, соответственно, дальше нужно будет уже пробовать менять диск. Ну, точнее, дальше уже весь узел нахер менять, да и все, не морочить голову. Сейчас пока попробую только так сделать, а там уже при следующем разборе заменить нахер вот этот весь механизм, так называемый, выкинуть его. Сразу же заказать хорошие суппорта. Надо будет подумать, кстати, еще с чего поставить. Восьмерочные. Почему только восьмерочные? Может, есть какие-то гораздо получше, поинтереснее. Короче, я этот вопрос изучу, пока не изучал. Сделаем выводы. Все, сейчас вскроем все это говно. Блин, тут помыть, конечно, для начала, да? Сука, неохота керхер тащить. Честно, неохота керхер тащить. Ладно. Смотрите, первый палец вытащил. Ну, нормально, в принципе. Я тогда смазывал, но, опять же, да, сейчас почистить, все смазать. Блять, вообще вот эти узлы надо часто разбирать, все вычищать от говна, все постоянно смазывать, парни. Узел слабый, реально, говно. Смотрите, вот эту скобу снимаю, насколько здесь все ржавое. Вот эти трущиеся как раз таки места, обращаю внимание, да?
Может оно и здесь где-то скрипеть. Запросто. Надо будет все вычистить. И пружинки тоже. Жесть, что со смазкой стало. Капец вообще. Хоть вытащится. Ебать-то. Ой, я извиняюсь, там ржавчина вообще уже жопа. Офигеть, она, я не знаю, что там, 14 тысяч еще не проехал. И то я уже-то их снимал, разбирал, обслуживал и смазывал все. Короче, каждые 10 тысяч надо это делать. А то и чаще. Вот такие вот дела. Вот я ленивый человек. Лень сходить за нормальными пассатижами. Вот честно говорю, вот сижу вот этими вот, мужусь тут, вот этими тонкогубцами какими-то. Тут пальчик немножко поржавел тоже, да? Отлично, так. Давайте, так, этот был здесь. Тут то же самое. Вот они, видите, где-то трется. Может, кстати, вот тут и пищать. Запросто вообще, легко, почему бы и нет. Ой-ой-ой-ой, какой кошмар. Нижние пружинки. Смазка еще осталась, но уже там печаль, беда, конечно. Часто мою, блин, тачку. Снизу часто мою, поэтому вот такая вот ситуация. Вымыл всю смазку нафиг, всю поржавело. Пыльники, смотрите, снял цилиндров. Они, кстати, все целые, абсолютно. Все пыльники целые, ничего с ними не случилось совершенно. Там внутри какой-то налет. Там вон белый налет, какое-то убожище. А здесь, не пойму, то ли вода, но не похоже на воду. Не похоже на воду, это, наверное, смазка, которую я проливал тогда. Здесь, я тогда тормозухой проливал. Кстати, самая нормальная смазка для этих целей. Для меня, не знаю, кому как. Вот. Короче, так в целом все в порядке. Сейчас промываем. Опять туда зальем, что-нибудь смажем, их поставим на место нафиг. Резинки я новые брал, кстати, но опять же они целые. Хотя что, ну новые есть, поставим новые, да? Почему бы и нет. Состояние колодок. Блин, реально, посмотрите, все ржавое. Здесь тоже все смазывал отлично. Кстати, ход колодки нормальный. Здесь отличный ход колодки. Блин, капец нафиг, сама колодка. Нормальная, прекрасная колодка вообще. Ну, сука, неравномерно, да, по-моему, на мой взгляд. Мерить надо брать этот самый. Вот тут, по-моему, чутка больше. Или нет? Не, нормально. Хит, не пойму. Напишите, с той стороны больше. Да нет, одинаковые вроде, нормально трутся. Диск весь в полном порядке. А ну, вторая колодка. Вторая колодка тоже, ход колодки прекрасно, ничего нигде не это. И она такая же, видите, их даже никакого смысла менять нет. Тут ничего нигде не происходит, но только единственное, все поржавело. Вон аж пооблупливалась вся эта краска с нее родная. Катастрофа, бля. Сука, что пищит-то? Реально, что пищит? Сейчас, подождите, еще один момент. Сейчас это вымоем сначала. Вот это все барахло прям вот так вот в бензинчик поместил. Пружинки, все эти пальцы, скобки. Нормально, там сейчас отмоем в бензинчике. Пускай пооткисают. А потом на смазочку и на место, да? О, огонь! Колодки не знаю я реально. Ну и что, я не хочу старые оставлять, хотя они прекрасные. Да? Я же снял с какой целью попробовать другие колодки и посмотреть, будет ли разница на биение руля. Потому что если я оставлю эти, ну вообще тогда ничего не изменится. Скорее всего ее не будет. Но давайте, раз уж это, я их заменю нахер. Эти оставлю, туда в музей положу. Кстати, вот так вот их сравнить. Короче, они парни одинаковые, терлись прекрасно, с этой стороны равномерно все отрабатывали. Замечательно. Ну пускай полежат у меня в музее, с вашего позволения. Да, вот сюда положу, как раз. О. А здесь вот мой любимый очиститель, да, как всегда. Бля, тут поломанный он у меня, не знаю, будет нормально, нет? Сейчас замочим сначала. Чтобы там вымыть бы все хорошо, конечно. Ни хера так хорошо не вымоешь. Ну, я сейчас протру. Хорошо, потру, возьму все поверхности. Ой, говна сколько налилось. Ой-ой-ой. Кстати, поршня, парни, вот это вот момент смазывать, не смазывать, тут я понятия не имею, кто как хочет, так и это самое, да, так и делает. Я обычно, что в первый раз делаю, что сейчас фигану, просто налил туда тормозухи, вот, по контуру. Зафиксирую его сейчас вот в таком вот положении, пускай он полежит некоторое время, повисит, она туда все равно, она просочится. Тормозуха, там немножко все это подсмажется, этого будет достаточно. Тем более я их не планирую оставлять здесь надолго, эти родные суппорта. Будем думать, чем их заменить и так далее. Вот, в принципе, вся смазка. Потом вот это все сверху излишки солью, протру и поставлю, соответственно, новые пыльники. Сейчас, наверное, смазок столько всяких разных под эту херню, да? А тут, короче, каждому что, парни, что хотите, то и фигарьте. В общем, тут без разницы. Напишите мне в комментариях, кто что делает.
Новые резинки установлены, ставятся они очень просто, запихали их там, разровняли по кругу руками и все. Старые, кстати, вот они, но они целые, их просто помыть надо было, пыльнички. Но я положу их в музей, возможно, пригодятся. Они могут быть лучше, чем вот это вот говно, да, которое я поставил. Кстати, их надо помыть перед тем, как положить. А, да, кстати, колодки тоже все нормально, залетают, отлично сюда, никаких вопросов нет. Короче, хорошо становятся, ну их нах, поставил и поставил. Ну, это где-то немножко закусывает, но, ну, короче, нет, просто ровно вытаскиваешь и нормально. Все, отлично, отлично. И та пара как раз на ту сторону. Это обычные ладовские эти колодки. Заводские, походу. Вот, теперь что делаем? Все остальные компоненты сейчас быстренько промываем, все это нахрен замазываем какой-нибудь смазкой, собираем до кучи и вперед из песней. Что там все промазал тоже, алюминиевое отверстие, алюминиевое промазал, не медное, алюминиевое. Дальше вот так вот смазку берем туда, все это вот так вот раз, прямо с пружинками. Забиваем, загибаем. Ничего тут не боимся, не экономим. Смазку я не экономлю. Так вот все. Все туда. Нижние пружины то же самое. Весь суппорт тоже алюминиевое пробрызгал. Оно немножко грязь снимет, тоже разъедает хорошо. Эта смазка, как я не знаю, как какая-то, блин, хрень действует. Вот это все туда. Как говорится, кашу маслом не испортишь. Правильно? Вы сейчас смотрите, думаете, что он творит. Короче, парни, я делаю сейчас так себе, тяп-ляп, чисто, по-быстрому. Потому что я в любом случае буду все это дело снимать обратно. А здесь просто суть такова, что нужно знать и понимать, что сюда необходимо часто лазить и весь этот узел обслуживать тормозной. Он очень важен в нашем автомобиле. Вот, и опять же еще что я хочу сейчас увидеть, это как поведет себя биение руля после замены колодок и так далее. Все, сейчас здесь все протираем аккуратненько, где что там, да, еще смазываем, собираем суппорт обратно. Вот такие вот дела. А в целом здесь все у нас прекрасно. Бух, и колодочка улетела. Видите, как замечательно все это. Огонь. Да, кстати, еще нужно было утопить поршеньки, соответственно, перед тем, как сюда это все дело посадить. Колодки-то новые. Немножко туда притапливаем. Чем угодно там, молоточком. То есть упираемся вот сюда в верхнюю часть суппорта и каким-то образом их туда подтапливаем. Все это просто. Это очень просто. Тут, ну, элементарщина вообще. Ну и все дела. Одеваем весь этот набалдажник на место. Сейчас тут чистим ржавчину. Собираем. Главное не забыть шплинтануть. Нижний сначала ставить. А я не знаю, правильно, нижний сначала, а верхний смогу сейчас ставить или нет, скобу в смысле вот эту. Или сначала верхнюю, не помню, парни. Сейчас попробую, если это получится, сейчас забить. А значит правильно. Шплинты не забываем, самое главное, туда вон вставлять обратно. Кстати. Здесь также ни хера сложного, просто сам вот этот, сам суппорт немножко вниз пристукать, чтобы он сел вниз. Прямо отсюда он молоточком, да, так. Раз-раз и все, потом скобу сажаем, с одной стороны попали, дальше уже вторую будет легко, там направляем, придавливаем, здесь пробиваем молоточком аккуратно, она выскочит там, все. Так, ну все, что? Все отлично, главное шплинтануть хорошо, не забыть, и смазать все это дело. Кстати, пыльники не смазывайте, я их, видите, заляпал, они должны быть сухие и чистые. Без смазки я имею в виду, можно там силиконкой брызнуть, поэтому я забил на это. Но это надо учитывать. Все, ставлю колесо. Сейчас вот очень интересно. Я вторую сторону не буду трогать, нахер она нужна. Колодки положу эти, может быть, пригодятся потом. Мне важно было понять, найти место скрипа. Посмотрим, устранился ли он. Ну и посмотрим, как будет биение. Хотя, опять же, чтобы понять по биению, нужно менять на обоих сторонах. Но все равно понятно, хоть что-то да будет. Но опять же, я думаю, что колодки это все ерунда. Что я сделал? Поставил такие же колодки, как здесь и были. Но сейчас они слегка обкатаются и, скорее всего, опять начнет то же самое. Здесь надо, наверное, менять сам тормозной диск. Вот такие дела. Да, конечно, надо все здесь вымывать, смазывать, чистить опять, красить, я не знаю. Ладно, это уже немножко потом, когда уже более будет потеплее и так далее. Колесо поставлю. Ну вот, в принципе, что. Да, естественно, нужно менять все это дело на обеих сторонах. Это понятно, блин.
пока нет времени, пока пойдет так. В общем, сейчас я все это дело поезжу, посмотрю, как оно что будет. Отпишусь в телеграм-канале, короткими видосами поскидываю. Остался ли скрип или пропал и так далее. Хотя причина его, опять же, хер его знает, да? Просто поменял колодки, все посмазывал, как бы, да и все. Вот такие дела. Вы напишите свое мнение в комментариях, кто что знает по этому поводу. Может быть, я не там все это искал вообще, может, подшипник пищит. Хотя на подшипник не похоже. Ладно, хрен на него. Пойдет как есть. Ничего страшного. Такие у нас тачки, ничего не поделаешь. Вон, блин, на другой машине езжу, блин, 4 года. Зачем вообще вспоминать и знать, что такое тормозная система, да? Абсолютно неинтересно. Вот поэтому они и не интересны, те автомобили нам, да? Здесь вот он интерес. Постоянно все ломается, постоянно нужно что-то делать и так далее. Вот в этом вот и заключается интерес этих вот наших российских Нивасов. Классные тачки, офигенные, да. Чисто для мужиков, которым это интересно. Покопаться, поковыряться, пострадать херней, когда есть какое-то свободное время. Хотя времени этого не так уж и много, если честно. В другой раз залезем вот сюда. Я хочу разобрать там все тоже, посмотреть, повытаскивать подшипник, посмотреть, вытащить полуоси. Короче, все тоже там посмотреть, изучить, разобрать, что там как устроено, да, где что нужно смазать и так далее. Там уже по ситуации разберемся, залезем. Все, сейчас поеду. Еще раз говорю, прокачусь, там уже скину короткими видео в телеграм-канал, поэтому кому интересно будет, там зайдете, посмотрите. Кому не интересно, ну тому, значит, ни хрена, ну и не надо. Правильно, парни? Все, всем удачи, всем пока и до новых встреч.